привет! Сегодня у нас Тока-Бока, две любимые дочери. У меня, может, было какое-то видео по этому. Вот. Кстати, это мама Екатерина, ну просто Катя. Это Алина большая, а это сейчас Ева. Короче, Катя, Алина, Алина и Ева. Ева, Алина, Катя. Вот, все. Начинаем. Через 3, 2, 1. Мам, у нас где? Вау, мам, ты такой хороший дом взяла. Да. Вот, смотрите, это ваши сумочки. Мы сейчас пойдем на шопинг. И сразу говорю, извиняюсь, что может у меня маленький звук, там все такое. Или там, например, я в пижаме, извиняюсь. Все, начинаем. Мам, мы сейчас пойдем на шопинг, да? Дочь, у тебя вот кроватка, это твоя. Мы что, возьмем котика? Да, возьмем котика. Раскладывайте все такое. Мы чуть-чуть вот одежду взяли. Вот твою дочь. Угу. Так, это мое. Ой. О, пенал. Ой, не туда. У меня зарядка идет. Да, зарядка идет. Вот это тоже мое. Мам, твой кошелек. Но только здесь еще одна одеждочка. И кепка. Так, вот. Могу вам дать вот это, на. Спасибо. Хотя бы это дала. Так, мое положим вот сюда. Так, у меня блокнот здесь, это твой. Эта сумка будет ее. Только вопрос, куда. Так, вот этот. Я уже раскладывала все вещи. Вам не говорила, извините, я выключила и забыла включить. Ау. Короче, мы сейчас идем в шопинг, как вы, наверное, поняли. У нас тут форма одинаковая. Я тоже сейчас переоденусь. Куртку. Хотя бы. Оп. И сумка. Сумка сюда. Так, деньги берем. Где мой кошелек? Я забыла. Я кошелек куда-то дела, прикиньте, девочки. А, вот она. Все, поехали. Шопинг, модный люк. Кстати, здесь у нас для кота... Ой. А это просто отдельное на всякий случай, если к нам гости придут. Все, пошли. У нас очень мало комнат, извиняюсь. О, шопик. Ну ладно. Пошлите. Фу. Так, открыли. Давайте. Так, мы уже приехали. Ой. Представим, что этого не было. Я случайно их положила. Так, здравствуйте. Здрасте. Мы тут за вещами пришли. Понятненько. Берите тележку и давайте. Угу. Ух ты, тут, наверное, товар был, да? Ага. Вау, столько вещей красивых. Возьмем. Я очень много беру. Ну, прям вообще. Хоп-хоп. Ой. Вас не туда положила. Вот это. И давайте очечки еще. Офигеть, вы почти весь магазин сделали. С вас 10 500. Карточка. Все. Поехали. Мам. Пошли. Там этот. Ей надо еще купить. Так. Вау, мам, смотри сколько. Давай. Все. Тебя уж не буду спрашивать. Берем все.
кроме там так. Это еще. Мам, что, блин? Ух ты. Мам, давай. Ну зачем тебе уже игрушки? У тебя там полный. Так, с вас 5000. Все? Да, все. Так. Может, с папой пойдем? Не. Пошлите закупаться еще. Не. Мы не нашли нормальных одежды. Ну, там по типу, да. Кстати, если вы знаете, где там находятся красивые одежды, там, пишите в комментариях, если они будут открыты. Давайте пошлите, а то сейчас уже вечерочек. Мама, это тебе. Спасибо. Дочь, на, переодевайся тебе. Угу. Так, это твое, это твое. Это... Ну и все, наверное, пока что. А не шляпочка вот. Ой, извиняюсь. Да вообще это все твое. Мама, в смысле, все мое. Карамыч. Эту я кофточку у тебя. Ой, забираю. Не мою. Так. Нет, стой, мам, вместо пижамы давай ты лучше это положишь. Вот моя пижама, кстати. Так, очечки положим. Это твое. Это мое. Это ее. Это тоже ее. Это твою игрушка, дочь. Короче, это мое. Это ее. Это ее. Идет. Это мое. Это ее. Это мое. Ее. И мое. Так. Это мы убираем. Ой. Да ё-моё. Вот. Оно не убирается, ребят. Ну, конечно. Ладно, положим вот сюда. Кота не взяли. На, пофиг. Извиняюсь. Ой. Так, ой. Не ты. Я переоденусь. Ой. Давайте положим вот это вот сюда. Ну, вместо вот этой вот мы еще завтра пижаму положим. Вот все. Так, мы все переоделись. Вот. Точно, тебе вот эта карточка достается. Спасибо. Там 100 000, а у меня безлимитная. Ой, спасибо, мам. Вы можете с сестрой ехать. Ладно, все, спокойной ночи. Спокойной ночи. Спать. Спокойной ночи, сестренка. Спокойной ночи, мама. Угу. Ой. Хаппи. Утро наступило. Так. Ой. Ё-моё, где я была только что. Так, надо переодеться. Сегодня я буду в чем? Может, в этом? О, мне идет, конечно. Дайте мне. Заколку мою. О, так еще лучше. Надо все-таки отсюда что-то выбрать. А почему вот это платье у меня находится?
ей положить надо. Так, пошлите готовить что-нибудь. Динь-динь-динь. Нашла. Ой, как мне спалось хорошо в новом доме. Так, что сегодня одеть такого? Может это одеть? Хотя не хочу. Что одеть? А что здесь? Ой, это игрушки, я забыла. Ну, может это одеть? Ну, не хочу я это. Ладно, буду в платьишке сегодня. Так. Ой. Вот все. О, волшебная палочка моя. Так, надо сестру разбудить. Сестра, ой. Сестра, вставай. Алина. Алина. Что дело? Вставай, Алин. Надо уже пойти завтрак. Наверное, там уже мама приготовила. Может быть. Я не знаю. Ах. Встаю. Может, это... Ну, один раз. Пошли. Угу. Наверх. Дети. Завтракать, дети. О, мама зовет. Так, смотри. Вот это у тебя с сосисками, у тебя с курицей, у меня с сыром. Я еще не понимаю, почему мама вот так вот все проходит мимо этого стола. Я не пойму. Вот смотрите. Что это такое? Ладно. Так, надо уже кушать. Не знаю, как вам, но мне нормально. Помоем. Так, теперь можете морожку кушать. Вот у меня здесь лед есть, вот такой вот. Вот такой. И здесь еще. У меня с клубничкой. Ням-ням-ням-ням. Мне с бананом. Плиз. Иди. Ну, а мне с апельсином. О. Все. Так. Сейчас мы пойдем, может быть, куда-нибудь. Или... Что бы делать такого? Ну, блин, скучно. Давайте пойдем куда-нибудь. Ну, давайте. И то дома скучно. Мы уже тут. Ой. Да, сходим, мам. Да не знаю, пошлите проверим. Ой. Ой, я забыла карточку. Подождите тут. Карточка. Дочь! Алина! Что? Твою взять? Не, мам. Давай твои. Ну ладно. Поехали. Мам, а куда мы? Возьмем котика. Наконец-то мы возьмем котика. Ура! Угу. Так, выбирайте. Смотрите, тут есть такой. А, нет. Сотрудники! О, нас позвали. Так, что? Можете, пожалуйста, сказать, какой тут котик самый хороший? Ну, все тут коты. Показать всех? Да.
Кис, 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 кис. Все. Вот. Мама! Мама, а? Мне вот эти две нравятся. Возьмем его. А может и его, мам? Ну давайте их. Ну блин. Отказать нельзя. Эх, ладно. Ура! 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 Чёр мой кот этот? Хорошо. Нет, наоборот. Окей. Вы отказать не можете. Угу. Это тоже. Мама! Смотри. Давай его. Ой. Ну ладно, давай. Взять. Пошли. Пока. А, кстати, я этого песика видела. Вы что? Так. Здрасте. Я пришла покупать этих троих. 1000. Уже животные даже так дорого стоят. Поехали к ним. Пошли ты. Не знаю куда. Ну давайте пойдем куда-нибудь. А, точно, дочь, ты же будешь учиться. Сейчас пойдем в твой новый колледж. Покажу тебе, где ты будешь учиться. Ой. Короче, как тут приходить, я не знаю. Типа тут вот здесь. Ух ты, мам, животные. У нас есть охрана. Охрана, подержите. Спасибо. Так, а где я буду жить? Ну вот здесь. Вот тут. Ой, привет. Привет. А ты кто? Я новый житель. А, понятно. Ну ладно. Я Дима. Я Алина. Моя сестра Ева и мама Катя. Хорошая семья, наверное. Конечно. Я завтра приду сюда. Угу, хорошо. Будем ждать. У тебя вещи чуть-чуть там, окей? Ага. Пошли с теми познакомиться. Ой, здравствуйте. Ой, привет. Ты кто? Я тут новенькая, я скоро к вам приду. А, хорошо. Опа, привет. Новенькая? Да, завтра буду. Приходи. У тебя какая сестренка у нее. Эй, не трогайте меня. Ее зовут Ева, а я Алина. Хорошо, Алина. Завтра встретимся. Ага, пока. Все, мы с вами познакомились, пошли. Бум. Выходим, идем домой. Мы уже дома. Угу. Готовь вещи, дочь. А, ну да. Так, смотрите, сейчас погодите. Все, я решил. Короче, смотрите. Он будет со мной спать. Ой, чуть. Наверное. Очень много игрушек. Точно убери. Мишку обратно. И эту. Так, твой котик будет тут спать, а мой тут. Спить. Готовься, дочь. Угу. Я тебе лучше безграмотную карту дам. Угу. Так, смотри, ты берешь, пижаму. Да, мам. Это берешь. Там холодно, куртку берешь. Мама! Что мама? Ты все сразу мама. Так, платье тебе подходит? Конечно, подходит. Берешь. Это некрасиво, не берешь. Мам. Че, мам? Это красиво, берешь.
Мам, столько вещей туда не надо. А, да? Тогда и вот это берешь. Мам, я это не возьму. Что ты возьмешь? Вот это. А, ну ладно, бери. И это. Ладно, чуть-чуть не надо. Так, телефон. Телефон. Вот телефон тебе с планшетиком. Все готово. Ну, сестра, я не хочу с тобой прощаться. Ну, вы же будете ко мне приезжать. Ладно, все, надо спать. Давайте переодеваться. Здесь запасная этот. Да, мам. Точно? Угу. Вот. Хорошо, завтра ты это оденешь. Хорошо, мам. Так. Ой, куда я? А, нет, дочь, давай я тебе лучше эту дам. А это давай мне. Окей, мам. Спокойной ночи всем. Угу. Так. Моёшка? Пока. Сразу пока говорю. Пока. Я тебя тоже люблю. Так. Наступи утром. Ой. Так, надо пойти покушать. Сперва переоденусь. Так. Мама! А! Мне скоро уже уходить. Давай. Ой. Ой-ой-ой. А ты свою карточку сейчас забыла бы. Так, надо сестру предупредить. Зачем ее предупреждать? А, так. Пока, сестренка. Пока, сестренка. Съела? Ну, прощай. Я буду за твоим котенком ухаживать. Хорошо, спасибо. Пошли, мам. Угу. Бери сумку, а то забудешь. Угу. Так. Ладно, давай пока. Люблю. Там у тебя автобус приехал. Ну, то есть машина, такси. Пока. Пока. Так. Оп. На этом, ребята, все. Наберется 2 лайка, я сниму продолжение.